Появился, короче, стук в подвеске. Вот это рейка стучит. Вот, надо поменять, получается, две резинки рейки стабилизатора. Вот они там. Одна и с той стороны еще одна. И две тяги стабилизатора. Вот она, да, солдатик, да, в простонародье. Вот он. Вот, все купил уже, сейчас буду менять. Солдаты по 400 рублей. Резинки по 150. Вот, что, ну там, в принципе, ничего сложного нету. Основной стук идет от нее, от рейки. Такой сильный. Здесь, получается, нам нужно будет. Здесь ключ на 19, наверное. Здесь головка. Откручиваем. Снимаем. Я ему сейчас в процессе покажу. Так, и вот сверху откручиваю ручку. Вот одна резинка. Здесь ключи. Вот он 13, наверное. У нас проект не 13, на 12. И вот он, вторая. И все. Короче, получается здесь на 17, здесь на 19. Все, пошел, сорвал его. Сорвал, конечно, этим жестким, не трещоткой. Все, сейчас трещоткой откручу. Стабилизатор вытащу потом. Вот. Потом покажу лишь. Так, ребят, ну сверху головка не подлезет, поэтому брал два ключа. Здесь на 17 вставляла сюда. На 19 накидной и откручивал потихонечку. Вот так вот. Здесь открутил, сейчас вытащу его. В принципе, вытаскивается несложно. Здесь. Все. Вытащил. Магазин Теплосервис предлагает вам широкий ассортимент насосов для скважин. На нижней разбитой сильно очень. Ну, сейчас снова поставлю. Вот. Сейчас сразу сниму ту, откручу. Буду пробовать, короче, как лучше. Наверное, да, сразу тут я откручу тоже подушки эти, резинки. Сниму с хомутами, потом поставлю их, а потом на розетку буду ставить. Сейчас буду пробовать так и так. Ну, получается, сделал такой увеличитель. Это он встал туда. И все, им откручиваю. Один, второй, третий и четвертый. Сейчас выкручу тоже подушки, сниму, эти резинки сниму. Второй лучше короткий делать. Второй болт нижний откручивать. Верхний я длинный крутил. А вот нижний лучше короткий, потому что из-за этого патрубка антифриз не дает встать. То есть здесь упирается и криво не дает. Вот. Поэтому лучше короткой. Получается, верхний до конца я не откручивал болт, потому что там есть выход. Также и с той стороны. Вот, сейчас просто хоп, вниз двинул. И все, они вылезли. Болты остались. Все, вылезли, сейчас сниму. Все, и поменяю. Короче, неудобно так. Я этот снял. Хомут. Подушки. Сами они уже разбитые, все в хлам. Новые поставлю. Также потом задвину туда просто. И все, и потом болты нижние наживлю и закручу, затяну. И потом уже буду ставить, получается, тяги. Все, получается, поставил. Еще болтик туда ставлю. Вот. Отсюда
беру, подтягиваю. Сейчас тут мешает рукой, конечно, удобно. Ну вот здесь вот сделал, так видно. Поставил тоже вот сейчас. Сейчас я сверху. Вот так, хоп. Сверху навиляю. Отсюда. Также верхний. Ну, верхний был, мы уже до конца не откручивали, но надо затянуть. Так, нижний все. Сейчас с той стороны тоже нижний наживлю, получается. Просто здесь хомут побольше. Одной рукой неудобно протаскивать вот с этой стороны сверху. Ребят, поставил вот. Все, затянул. Ну, сначала лучше вверх ставить, потом вниз уже. Все легко. Все затянул. Еще такая особенность, вот когда снимал, да, верхнюю откручивал, и в конце очень тяжело идет. Поэтому, когда до конца открутил почти, ну там вот почти в конце, вот эти, блин, не знаю, сантиметр, 10 миллиметров, да, как говорится. Вот. Тяжело идет, я взял и болгаркой уже там на одной. Одну открутил нормально, а на другой, с другой стороны, болгаркой отпилил, да и все. Там 10 миллиметров.